Друзья, сразу 3 комплекса в Сочи запустили акцию «Ремонт в подарок». Удивительно, что акция не повлияла на стоимость квартир, и цены там от 240 тысяч рублей за квадратный метр за все. Что самое главное, проекты там строятся по федеральному закону 214 и полностью законно. Там также проходят все льготные ипотеки и субсидированные в том числе, а ипотеки от 1,5%. А чтобы купить такую недвижимость, достаточно всего 2 миллиона рублей наличными. Если интересно получить персональное предложение, поставь мне плюсик в комментарии.